Окей. У нас мало времени, мне дали всего несколько минут. А я думаю, что, как обычно, 2-3 часа. Вот. Окей. Открываем нашу Библию. Это Евангелие от Луки. Евангелие от Луки. Мы будем читать истории, ближе к Рождеству, да? Скоро же Рождество, вы знаете об этом? Вот. Я хотел уже пророчествовать, что скоро Новый год. Давайте мы читаем Евангелие от Луки, мы читаем 1 глава с 5 стиха. Все открыли? У тебя Библия есть? Если у тебя есть Библия, подними, чтобы я видел, чтобы у тебя Библия есть. Они поднимают телефон. Но все-таки я советую тебе возвращаться в старый образец, хорошо? Потому что с этой электроникой мы не знаем, кто за этим стоит. Завтра они могут отключить все телефоны, и у нас Библия уже не будет. Поэтому я все-таки думаю, что мудрость возвращаться в старые. Как? Ладно. В дни Ирода, царя иудейского, был священник из Авиевой череды, да? Именем Захария. Это тоже русское имя, да? Ну, Захар. И жена его из рода Аарона. Имя ей Елизавета. Нам более известно это имя. Ибо они были праведны перед Богом, поступали по всем заповедям и уставая, как правильно? Уставом Господним беспорочно. У них не было детей, да? Ибо Елизавета была неплодна, и оба были уже в лето преклонны. Вау! Однажды, когда он в порядке своей череды служил перед Богом, по жребию, как обыкновению было у священников, досталось ему войти в храм Господень для кождения, да? И все множество народ молились в ней во время кождения. И тогда явился ему ангел Господень, стоя по правую сторону жертвенника кадильного. Правильно, да, читал там? Кадильного или кадильного? Окей, сам разбирайся там. Вот. Захария, увидев его, смутился, и страх напал на него. Ангел же сказал ему: не бойся, Захария, ибо услышана молитва твоя, и жена твоя, Елизавета, родит тебе сына, и наречишь ему имя Иоанн. И будет тебе радость и веселение, и многие о рождении его возрадуются. Praise the Lord. Аллилуйя. Ты радуешься, что Иоанн Креститель родился, да? Окей, надо радоваться. Давайте читаем 36 стих. Вот и Елизавета, родственника твоя, уже ангел пошел там к Марии, да? Я просто, чтобы долго не читать. Вот. Называемая неплодную. И она зачала сына в старости своей. И ей уже 6 месяцев. Ибо у Бога не останется бессильным никакого слова. Аллилуйя! Praise God! Praise God! Прикольный возраст. Забеременела, я думаю, радоваться или плачет, даже не знаю.
Вы знаете, иногда некоторые благословения, ты думаешь, как мне тут быть? Танцевать или... Oh, God. I love Jesus. Вау. Вот. Но мы читали истории здесь. Это и перед рождением Иисуса, да? Вот. Там 5 стих говорит, я обратил внимание на том, что Бог говорит о том, что Захар и Елизавета, они были из рода Аарона. Вы это не заметили? Они были из рода Аарона. Мы знаем, что род Аарона, это был род священники. И я навел себе мысли. Очень важно, с кем ты связываешь твою жизнь. Ты со мной или нет? Я говорю, это очень важно. За кого ты выходишь замуж или на кого ты женишься. Вы помните орел в курятник, да? Я рассказал это здесь. Потому что куры не может летать, как орел. Притащить орел в курятник, он все там поест. Вы понимаете, да? Поэтому, если ты орел, ты должен найти орел. А если ты куры, найти куры. Вы найдете общий язык. Вы понимаете, да? В Библии написано, что они оба были из рода священники. Сегодня, я вам говорю, в некоторых церквях это стало модой, что люди идут в миру искать себе женихи и невесты. Я слышал, у вас была свадьба вчера, да? Вау, классно, хорошие новости. Где-то, которые для церковь, это хорошо. Где-то те, которые еще не замуж, тоже хорошо. Очередь сокращается. Аллилуйя. Поэтому радуйся. Вот. Но я говорю, что это очень важно, дорогие друзья. Я много путешествую. Я в 97 году, как я вошел в служение, я много наблюдал. Если у тебя муж пастор, и ты никогда не мечтал жениться, выходи замуж за пастор, тебе остается только молиться. Я помню, это в моем присутствии, я только пришел к Богу, в церковь. Жена пастора прямо орала перед церковью, отстаньте, мой муж покой. Когда я выходил замуж, он не был пастор. Ну, ты попал. Вот. Как говорят, да? Надо было бы думать, за кого. Но это очень важно, дорогие друзья. Вы со мной или нет? Я говорю, это очень важно. Когда я собирался жениться, я сначала разбирался со своим призванием. Потому что я знал. И Бог мне говорит, вот такая будет твоя жизнь. А когда я приложил сначала, одна я приложил, я говорю, а когда она узнала, что я вообще пастор, она говорит, Кристиан, иди дальше. Ты не туда. А потом я попал на тех, которые мечтают выходить замуж за миссионером. Единственное, она не знала, какой миссионер придет к ним. Да? Понимаете? Вот, она думает, что миссионер из Норвегии, из Америки, а приезжает, знаете. То, что наши глаз не видели, наши уши не слышали. Поэтому, когда ты молишься, если ты не замуж, у тебя еще шанс. Когда ты молишься, будь внимательный. И будь осторожен, что ты спросишь. А то он приедет, откуда тебе меньше всего ожидал. Вы со мной или нет? Послушай, они оба были правильно перед Богом. Если это написано в Библии, знаешь, что Бог сам действительно свидетельствует о их жизни. Потому что я видел, если, когда люди в паре, если один посвящен, а другой не посвящен, проблемы будут. Если у одного имеет страх Божий, а другой страх Божий нету, проблемы будут. Поэтому я вам говорю о том, что орли и курицу, они не могут дружить. Вот. Посмотрите, в Библии написано, что Захарий и Елизавета, они были священники, они были из рода священники.
Drugim salva, ani boli pastira. Este ja govorim na savremenizi. Ani boli slujitelji. Это были люди, которые были посвящены к Господу. Часто, как мы думаем, что если мы Богу служим, если мы в церкви, если мы посвящены к Господу, мы живем святой жизнью, мы Бога любим, мы для Господа много делаем. Мы думаем, что испытание не придет в нашу жизнь. Я часто слышал, как некоторые пасторы говорят, ну, я же служу Богу, я же это, а почему так со мной? А почему, даже один говорит, а почему Бог так со мной? Послушай меня. Sorry. Нет у кого прививки от испытаний. Алло. Это часть нашей жизни. Пойми это. Просто прими это как факт. Испытание – это факт нашей жизни. Вы со мной или нет? Поэтому не будь удивлен, если ты проходишь через различные испытания. Об этом апостол Петр об этом говорит. Он говорит, настроить себе к испытанию. У моего пастора Царства Небесного, у него родился, у него 6 детей. Один из сыновей, она же просто кричит, вот, и он стал сумасшедшим. На ровном месте, все было в порядке. Как это объяснить? Он молится, другие стреляют, чудеса происходят. Я сам лично видел. Сколько чудеса происходило у него на служении. А сын больной. Я могу взять разные. Я читал где-то в интернете про историю Смит Вигасворт, что у него дочь была слабослышащей. А мы знаем, сколько людей. Он воскрешал мертвых, он исцелял людей. Алло? Я знаю, если враг не может добраться до меня, он доберется. Может быть, он может добраться до кого из моих близких. Я рассказал вам здесь историю моя дочь. Когда она родилась, руки и ноги, они были так повернуты. Я смотрел на нее, я не смог понять, что произошло-то. А с чем начать? Но благая весть в этой истории о том, что во всякие испытания Бог дает нам победу. Аминь. Бог дает нам победу. Посмотрите, Захарий и Изавели, они не отпускали руки. Они не бросили церковь. Они бросили служение. Они сказали, зачем служить Богу? Мы так молимся, а Бог не отвечает. У тебя никогда не было таких вопросов? Я молюсь, только что я молюсь. Только что я хожу на собрание. Только что я Богу служу. Люди безбожники, они процветают, у них все получается. Они пьют, и теми что-то занимаются, но у них все хорошо. А я Богу служу. А почему так со мной? Молюсь, простюсь, ничего не меняется. У Елизаветы тоже и Сара. У Елизаветы и Захарий. Как? Он все равно не русский. И Захарий. У них тоже подобная ситуация. Но они Богу не перестали служить. Они не сидели дома. Они на Бога не обиделись. Они не обиделись на Бога. Мне рассказали историю. Один миссионер, который приехал в Африку. По-моему, из Швейцарии или не помню откуда. И на миссию там, у него жена умерла. Он обиделся на Бога, вернулся домой и говорит, Бог, ты убил моя жена. Библия призывает нас к верности. Аминь.
Мы должны быть верны к Богу. Хорошая погода, плохая погода. Алло. Люди часто думают, посмотрите, я наблюдаю за деревом, я не видел ни одного дерева, который каждый день носит плоды. Не видим. Каждое дерево имеет сезон, когда он приносит плоды. Вы со мной или нет? Когда уже урожай, уже собрали урожай, плоды уже заканчивают, наступает другой сезон, сезон восстановления. А мы, люди, особенно верующие, не просто верующие, харизматы, они всегда хотят быть кайфовыми. Всегда плоды. А если плоды нету, значит, что со мной не так? У тебя все в порядке. Ты меня слышишь? Я повторю, у тебя все в порядке. Они не перестали, видимо, что они молились за ребенок. И вера вообще была велика. Если ангел приходит и говорит, Захар, Бог услышал твою молитву, значит, в этот день он напоминал Господа, я еще в ожидании. Алло? Может быть, Елизавета не знает, что он в ожидании. Но он еще был в ожидании. О, Иисус. Ну, посмотрите. Есть хорошие привычки, которые не надо бросать. Привычка молиться. Привычка читать Библию. Привычка ходить на собрание в воскресенье. И апостол Павел предупреждает нас, что мы не подражали те, которые сидят дома, не ходят на собрание. Как это стало привычкой у многих. Не оставляйте собрание святых. Он об этом говорит. Ты знаешь почему? Потому что ты не знаешь, когда Бог будет тебя посещать. Ты не знаешь, когда ангел придет тебе навстречу. Представьте, если Захарий в этот день там не был. И ангел пришел, ждал, а Захария нету. Алло? Вы понимаете, да? Будь верный. Даже если у тебя не получается. Как по обыкновению, Христиан зашел в храме и размышлял на Писании. И пока я размышлял, это будто как я увидел это с моими глазами. Это было как вода, она ушла из Писания и вошел сюда. Я отпустился везде, где мне было больно. А я уже было 3 года, как я страдал. Врачи не могли мне помочь. А если в этот день я пропустил бы, думали, сегодня посплю. Не оставляйте добрые привычки. Аминь. Есть момент, когда ты сеешь, а есть момент, когда ты пожнешь. Есть момент, когда ты сеешь молитвы, а есть момент, когда ты пожнешь. Есть момент, когда ты сеешь Слово Божье в себе, а есть момент, когда ты получишь плоды этого. Послушай. Я видел кое-что. Изучая это местописание, я кое-что увидел. Я задавал Богу, а почему бывает, что? Я читаю историю в Библии там. Анна не могла иметь детей. Кто еще? Елизавета. Как ее звали мама Самсона. Тоже она была бесплодие. Вот они все. И когда я внимательно, Дух Святой начал обращать мое внимание на время, когда они родились. Когда Самуил родился, в Библии написано, что Слово Божье было редко в это время.
А когда Самсон родился, нужно было человек, который освободитель Израиля. Слушай, если Бог тебя избрал для своей высокой и большой цели, ты просто попал. Это я тебе говорю. Эти женщины, они были бесплодны, не потому что что-то с ними было не так. Но просто Бог закрыл, потому что у Бога был план. И он нашел человека, через который он должен исполнить этот план. Если Бог тебя нашел, бежать уже никуда. Ты со мной или нет? Я говорю, бежать уже никуда. Все эти люди, пока они проходили этот процесс, они не смогли понять, что с ним происходит. Потому что до конца мы не поймем Божье дело. До конца. Ты никак не поймешь то, что Бог для твою жизнь до конца. Или жизнь твоего соседа, или жизнь твоих детей. Поэтому я всегда говорю, не надо терапевту делать вывод. Не критикуй человека, который проходит через временные трудности. Не критикуй, не надо критиковать твоего мужа, когда у него не получается то, что у других получается. Вы со мной или нет? Не критикуй твоих детей, не ругать их. Если у них не получается то, что у других детей получается. Потому что Бог с нами работает по-разному. Бог с нами работает по-разному. И не надо завидовать. Радуйся, когда другие успешны, там, где ты проиграл. Алло? Радуйся. Когда у других получается, там, где тебя не получилось. Радуйся. Славить Господа с ним. Потому что если будешь завидовать, это уже неправильно. Аминь. Поэтому в Библии написано, что они были постоянно в храме, они молились. Вот. И посмотрите, я начал говорить о том, что все эти дети, они родились в определенное время. Вы знаете почему? Потому что Бога был план. А представьте, если Иоанн Креститель родился раньше времени, чем он бы там занимался? Он бы, может быть, стал бы хулиганом. Вы понимаете, да? Или, не знаю, там, возьмем Самсона. Если он бы родился, такой сильный он был. Он бы все там побили и просто непонятно, кем он бы стал. Но, что мы видим? Мы видим, что в определенное время, потому что они были предназначены для определенного поколения. Вы со мной или нет? Никто не приходит в эту жизнь раньше времени. Мы все приходим вовремя. Ты знаешь об этом? Да. Ты родился для этого поколения. Это твое время. Алло. Я говорю, это твое время. Поэтому иногда бывает, что Бог будет воздержать какие-то вещи, которые тебе так сильно охота. Господь, дай. Господь. Ты постишься, молишься, жертвуешь, веришь. Но ничего не получается. Потому что еще не время. Аминь. Не наступило время. Я всегда говорю, что Бог не всегда работает по нашему расписанию. Тебе вообще повезло, если твое расписание совпадает с Божьим расписанием. Но не всегда. Вы со мной или нет? Yes. Когда ты понимаешь, как Бог действует, ты просто живешь спокойной жизнью. И меньше переживает, и меньше беспокоится. Поэтому, вместо того, чтобы обижаться, переживать, просто давай Богу вопрос. Господь, в моей жизни какой сезон наступил? Какое время сейчас? Что ты сейчас делаешь в моей жизни? Именно в этот период времени. Что происходит в моей жизни? Жизнь моих детей. Господь, что происходит? Это обычно бывает у сестры. Особенно со старшими детьми.
Как я всегда говорю, мы не приходим в этот мир, как папа и мама, да? Мы приходим как мальчик и девочка. Потом мы становимся муж и жена, а потом папа и мама. Алло? И мы в процессе тут уже учимся быть папа и мама. И некоторые даже не понимают, что у них как бы сказать, ребенок растет. Они не наблюдают за время, за сезон жизни ребенка. Ребенок уже подрос, они продолжают разговаривать с ним как маленький. А потом что мне с ним делать? Ты сам поговори. Это моя жена. Ой, она не смотрит, да? Иди поговори. Я говорю, ну, дорогая, успокойся. Она растет. Я такая не была. Ты уверен, что такая не была? Давай просим мама. Потому что все родители, они думают, что они такие не были. Мы все же были хорошие, да? Помните, да, ты был хороший? Нет, я точно такой не был. Oh my goodness. Oh, Jesus. Но просто пойми, у ребенка другой сезон сейчас. Она выросла. Алло? Просто готовится. Она же не скажет, папа, до свидания. Увидимся. Оставайся, ты куда? Доча. Ну все, ладно. Я к чему? Я к тому, что в нашей жизни есть сезон, есть времена. И Бог работает тоже с сезонами и временами. И ты должен понять, какой сезон происходит у тебя в жизни. Бывает время, когда все гладко, а бывает время, когда не все гладко. У нас есть зима, у нас есть лето, у нас есть осень, у нас есть весна. Слава Богу, что в Африке нет зима. Как нам повезло. Иисус. О, обожаю Иисус. Он все правильно сделал, поставил русский здесь, а нам там. Ну, поэтому, дорогие друзья, в нашей жизни происходят разные времена. Надо просто понять, какое времена сейчас происходит в моей жизни. Или в моей семье. Не надо потеряться. Не надо беспокоиться. Не надо плачать. Не надо отпускать руки. Это бывает и в служении. В служении не всегда все бывает, что все получается. Бывает время, когда все просто выгонят отсюда. Идите, оставьте мне покой. Вы помните, да, у Павла был такой. Забери с собой Марка, он мне не нужен. Вообще иди. А потом, когда наступил другой сезон, пожалуйста, отправляйте мне Марка, он мне так нужен сейчас. Потому что наступил другой сезон. Ну, это был неправильный характер Павла тоже. Вот поэтому поймите это. Поэтому, дорогие друзья, в нашей жизни наступает разный сезон в нашей жизни. Если происходит испытание твоей жизни, не потеряйте. Не потеряйте. Не потеряйте. В прошлой конференции я вам дал маленькие формулы. В Библии написано, Исаии 30:15. Именно в спокойствии и уповании на Господа придет ваше спасение. Алло. Именно в спокойствии. И иногда бывает, что на место того, чтобы обращаться к Богу, спросить у Бога, что происходит. Мы начинаем заниматься как называется это? Нет, копанием. Мы начинаем доставать какие-то мертвые кости, которые там мы давно похоронили на кресте. Оставили там с Иисусом. Мы пытаемся их доставать. Слушай, я кое-что видел. Когда у Бога большой план, чем выше будет планы Божьи, большие будут испытания. Я это видел. Бог допускает некоторые вещи в нашей жизни. Он допускает, чтобы мы смирились. Бог нас не унижает. Это надо сделать разницу. Дьявол нас унижает, а Бог смиряет. Для чего? Чтобы нас потом поднять, когда мы уже смирились. Если ты проходишь через моменты смирения, ты не всегда там останешься.
однажды Он поднимет тебя. Вы со мной или нет? Иногда бывает, что Бог тебя просто прятал. Ты находишься в церковь, но тебя просто прятал. Тебя не замечают. Все, что ты по ним не сделал, тебя вообще не замечают, как будто тебя нету. Привет, привет, и все. А ты так стараешься, а никто не видит. Потому что твое время еще не наступило. Алло, твое время еще не наступило. Главное, не потеряй надежду. Не потеряй надежду. Не потеряй верность. Продолжай быть верным к Господу. Продолжай быть верным в твою церковь. Одно из, как бы сказать, не знаю, благословение, не благословение. Кое-что я заметил в этот сезон испытаний, которые весь мир проходит сейчас. Церковь немножко затряслась. Знаете, да? Ага. А те, которые оставали, не были твердые. Ушли. Самое главное, строить отношения с Иисусом. Алло. И быть в теле. Христианство, христианской жизни, Бог ее придумал не для жизни одиночества, не чтобы мы были одиночество. Мы все тело. Моя жена мне недавно рассказала, какой-то статья она где-то читала, о том, что бывает, что у тебя там нога болит, а проблема вообще здесь. Или проблема вообще там. А у тебя болит нога. Ты знаешь почему? Потому что все связано. И так же и церковь. Собрание святых. Передумать, это не пастор. Это Бог, это его была задумка. Чтобы мы собирались. Это не пастор. Вы опять на собрание ходили, а почему ты не был? Нет. Это не, я повторяю, это не был пастор замысел. Это Божий замысел. Потому что в Библии написано, Он поставил церковь, где в церкви апостолы, пророки, кто еще? Евангелист, учителя, пастора и так далее. Для чего? Твоего назидания. А если эти люди в церкви, а тебя нету? Ты хочешь сказать, что напрасно Иисус поставил их? Поэтому будь верный. То, что ты сделал для Господа, будь верный. Если ты уверен, что то служение, которое ты несешь, Бог тебе это дал. Продолжай нести это служение. Даже если сегодня не видишь плоды, даже если сегодня все кажется, что это не твое, но если однажды услышал, держи за это. Ты со мной или нет? Я всегда рассказываю историю одной церковь там в Африке. Это была маленькая церковь. Пастор был очень посвящен. Но он жил очень бедный. Очень посвященный человек. Но он был очень бедный. Совсем маленькая церковь. И он умер. Почти в нищете. Но перед смертью Бог ему сказал. Эта церковь, это будет одна из богатейших церковей в этой стране. Не только в этой стране, в этот континент. Когда я вижу, как они там собирают пожертвования. Маленькие, вы знаете, гольф и грузовики там. Ведро, потому что огромная церковь. А когда он проходил эти испытания, те, которые сегодня там живут, они не знают про это. Слушай меня. Вы знаете, почему Захар, Елизавета, они продолжали быть священниками? Вы знаете почему? Почему роды продолжали? Из-за Аарона. То, что ты сегодня делаешь, то служение, которое ты несешь, твое посвящение сегодня, поверь мне, Бог это не забудет. Твои дети пожнут плоды твое служение. Твои праправнуки пожнут плоды твои посвящения. Поверь мне. Давид сказал, я был молод, а теперь я стар. Я не видел. Праведник
оставлены. И его дитя. Потому что Бог не забывает наши труды. Может быть, из-за Христа сегодня ты переживаешь разные трудности. И надо охота просто все сдаваться. Не сдавайся. Ты со мной или нет? Я повторяю, не сдавайся. Бог тебя видит. Он наблюдает за тобой. Он замечает твои маленькие усилия. Он замечает это. Однажды Он наградит тебя. И если ты это не увидишь, твои дети увидят, твои внуки увидят, твои праправнуки увидят. Продолжай быть посвященным к Господу. Не надо идти на компромисс, потому что у тебя все не так, как у других. Я тебе сказал, радуйся за другим. Аминь. И не печалит на свою ситуацию. Аллилуйя. Он сказал, радуйтесь. Даже я радуйся, как Яков это говорит. Он говорит, радуйтесь. Когда? Когда у вас все хорошо. Нет. Когда вы проходите через различные испытания, радуйтесь. Это не я написал. Я только повторяю то, что Яков сказал. Радуйтесь. Потому что испытание производит на что? Терпение. А терпение к чему? К победе. Вы со мной или нет? Человек, который отказывается от этих путь, он отказывает от своего величия. Однажды наступит твое время. И ангел пришел и сказал, Захарий, Бог услышал твои молитвы. Он услышал твои молитвы. Я хочу тебе сегодня сказать, Бог услышал твои молитвы. Ты со мной или нет? Бог услышал твои молитвы. Некоторые из вас здесь, этот год не закончит. То, что ты долго ожидал, придет тебе навстречу. Ты со мной? Он услышал твои молитвы. Послушай меня. Елизавета, она была бесплодна. И на французском написано, ее назвали бесплодие. Ее назвали так, бесплодие. Не просто о том, что она была бесплодной. Так, ее поклеили это имя, бесплодие. Ее уже идентифицировался бесплодие. То, что мне нравится у Бога, Он иногда приходит. Когда уже те, которые смеялись, они уже даже перестали смеяться. Уже смеяться не начал. Они уже перестали смеяться. Они уже стали смеяться. И тогда Бог приходит. Алло. И иногда, когда уже все наши силы уже все. Мы уже ни на что не надеемся. Потому что Он говорит, слушай, ты знаешь, что Он сказал Павел? Господь, исцели меня. А Иисус приходит, ему открывает тайну. Павел, ты не знал? Моя благодать. Она проявляется когда? Когда ты слаб. Моя благодать. Она проявляется когда? Когда ты слабый. Когда ты проходишь через эти испытания, которые тебе неудобно, комфортно. Тебе хочется вырваться отсюда. Ты чувствуешь себя немощь, без сила. А Бог говорит, достаточно тебе моя благодать. Алло. Но благая весть, это о том, что Бог нас там не оставляет навсегда. Потому что Он там не оставил Захария и Елизавету. Когда наступило время, и у Бога, который все возможно, творит это чудо. И преклонный возраст. Вау! Чудо произошло. Когда я приду на небеса, скажу, Захарий, ты мужик, молодец. О, Иисус, я обожаю Иисус. Когда все уже не ожидают. А какой беременность? Пожилая женщина, старики. Все будут смеяться.
Вы знаете что? Как я сказал, Бог ждет, когда уже люди уже не смеются. Потому что те, которые вчера на тебя смеялись, это те, которые будут славить твоего Бога. Ты со мной или нет? Я тебе это говорю. Те, которые сегодня на тебя смеются, это те, которые завтра будут тебя поднимать и скажут, твой Бог, Он истинный. Он Бог, который творит чудеса. Он настоящий. Я это много раз видел в своей жизни. Я это много раз. Когда уже на меня поставили крест, тогда Иисус пришел. Когда все говорят, да, от него уже ничего хорошего нет. Иисус пришел. А те, которые меня промахнули руки, они тебе как христиан. Респект. И я сказал, Иисус, респект. Но когда мы проходим через это, не всегда бывает приятно. И Бог это понимает. Но полезно. Ты со мной? Ты со мной? Поэтому, я к чему? Я к тому, что Бог не изменился. Иисус не изменился. Он еще творит чудеса сегодня. Я повторяю, в Библии написано, Он тоже вчера, сегодня и вовеки. Иисус, который творит чудеса вчера, сегодня творит чудеса и завтра будет творить чудеса. Ты со мной или нет? Иисус не стареет. Алло? Я тоже не старею, как Иисус. Вы это заметили? Он тоже вчера, сегодня и вовеки. Он не меняется. Его сила еще доступна и сегодня. Он еще меняет жизнь сегодня. Он еще меняет обстоятельства сегодня. Он еще исцеляет сегодня. Он не изменился. Обстоятельства не меняет Иисус. Он не сдвинулся на место. Он по-прежнему на месте. Он в твоем сердце. Он там на месте. Это ты тебе кажется, что он куда-то ушел. Нет, он не ушел. Он там на месте. И однажды наступит твое время. Алло? Потому что однажды наступило время Захара и Елизавета. То, что они так долго ожидали. Наступил их час славы. Потому что, когда Бог хочет получить славу от тебя, у тебя другой выход нету. Но в Библии написано, блажен уверовавший, не видевший. Аминь. И в Библии написано, когда Иисус придет, мы, которые Его поверили, хотя не видели, какая радость будет наша. Вы со мной или нет? Я так жду этот день видеть Иисус. Алло. Поэтому держись. Держись. Это мое послание. Не сдавайся. Иисус близко. Его возвращение близко. Держись за Иисусом. Это не время отступить назад. Это не время опускать руки. Наоборот, усиливается. Алло. И Он тебя видит. И Он наблюдает за тобой. Он видит свои старания. Ты со мной? И тебя ждет большой наград. Не только там на небесах, и на этой жизни. Аллилуйя. Обожаю Иисус. Давайте мы станем помолимся. Yes. Thank you, Jesus. Oh, yes. Thank you, Jesus. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Я хочу, чтобы ты поблагодарил Господа за твою жизнь. Все, что происходит у тебя в жизни. В Библии написано, для любящих Господа, все содействует к чему? Ко благу. Для любящих Господа. Я хочу прямо сейчас, открой твои уста, скажи: Иисус, спасибо тебе за то, что я могу пройти через эти обстоятельства. Спасибо тебе, Иисус. Аллилуйя. Потому что ты вырабатываешь во мне терпение. Yes. Yes. Аллилуйя. Твое чудо очень близко. Я говорю тебе, твое чудо очень близко.
Аллилуйя. Yes. Вы знаете что? Год 2022 это год награждения. Я тебе говорю, это год награждения. То, во что ты так сильный ожидал, на что ты так много посеял, я тебе говорю, это год награждения. Аллилуйя. Это год, когда Бог посещает своего народа. Это год, когда Бог поднимает церковь. Ожидай, будь в ожидании. Какие-то большие перемены происходят, они уже начались. Аллилуйя. Мы не люди безнадежны. У нас есть Папочка Небесный. Аллилуйя. Ты возлюблен, ты избранный, ты не оставлен, ты не отвержен. Он избрал тебя. Аллилуйя. Аллилуйя, Господь. Мы славим Тебя, Господь, во имя Иисуса Христа. Мы славим Тебя, Господь, за Твоего народа, Господь. Мы славим Тебя, Господь, за Твою милость, за жизнь. О, есть, за то, что мы избраны. За то, что, Господь, когда мы проходим через разные моменты жизни, Ты с нами. И Ты держишь нас по правой руке, Господь. И с Тобой мы всегда побеждаем, Иисус. Аллилуйя. Аллилуйя. Господь, я молюсь за этого человека, Господь, который уже, Господь, сдался давно. Я молюсь, чтобы он оживился внутри во имя Иисуса Христа. Я молюсь за свой взгляд выше. Аллилуйя. Аллилуйя. Praise God, praise God, praise God, praise God. Yes. Oh, yes. Thank you, Jesus. Yes, Lord.